Ми раді вітати нас у Чернігівській обласній універсальній науковій біофіці імені Олександр. Нещодавно в нашому місті відкрилася перша фотовистака конкурс молодіжних фотографій. Вона пройшла два в інтернеті. Там могли взяти участь молоді фотографи віком від 15 до 30 років. І сьогодні, так би мовити, заключий етап на морозі. Організаторами цього конкурсу стали Чернігське міське управління культури, Чернівська обласна організація Національної спілки художників України, Чернівська обласна універсальна наукова бібліотека імені Миролега та вище професійне училище побутового обстановлення. І зараз я хочу запросити до слова одного з організаторів цього конкурсу, який детальніше розкаже про нас. Да, Ничего я не на украинском. Да, на украинском не слышишь? С переводчиком. С переводчиком. Были в Чернигове фотовыставки и молодежные, и общегородские, где могли принять участие всех. Но чисто для молодежи на конкурсной основе проводится впервые. Инициатором стали, как уже сказали, все фотохудожники из несколько областных организаций и библиотека Короленко, которая предоставила нам помещение. Естественно, училище предоставило руки, которые помогли развесить, как вы видите, фотографии. А вот студенты, которые приняли участие, которые учатся учиться на, на фотографах. И молодые фотографы, в Чернигове всем известные некоторые, кандидаты в союз фотохудожников Украины и просто молодые фотолюбители или фотографы, которые уже не один год занимаются, вот, но которые принимают участие и не принимают участие в выставках. Для некоторых эта выставка стала первой. Подробнее сказать могу, что было подано около 120 фотографий на конкурс более 25 авторов. Часть работ не прошли в экспозицию, так как не соответствовали тематике, либо не были не соответствовали техническим правилам качествам, словами. После заседания жюри было отобрано около 40 работ, но, к сожалению, не все авторы, прошедшие в экспозицию, смогли предоставить свои работы. На выставке мы видим 29 фотографий 18 участников, которые прошли отборы принесли свои фотографии. Теперь предоставим слово э, главе, э, председателю жюри, секретарю Национального Союза фотоподавленников Украины Валерию Николаевичу Ягодинскому. Начну ругаться сразу. Конечно, очень быстро все это делалось и в сжатые сроки. Это, конечно, может одна из причин, но самая большая причина была, что информация как бы была доступна, но то ли не читали условия конкурса, то ли отнеслись к этому так, спустя рукава, присылали фотографии, особенно на первый этап, как попало, без названий. Вот такие большие файлы, которые полчаса грузятся, ни контактной информации нет, ничего нет. Вот сейчас у меня спросили статистику, я даже не могу дать ее, потому что это было невозможно. Было время только хотя бы все это собрать в кучу и показать людям, чтобы они посмотрели и откликнулись и прислали те фотографии, которые отобраны были. И даже после отбора уже как бы можно было уже предоставить работы, которые отобраны. все равно там где-то Штук 15-20 фотографий, даже отобранных не было предоставлено, я не знаю по каким причинам. Ну, в общем, вот это, конечно, негативный такой момент. Ну а хорошо то, что наконец-то собрались люди, которые, может, действительно болеют душой за фотографию, и которые хотят увидеть фотографию не в интернете, допустим, ту маленькую. И, в принципе, фотография она всегда делается для того, чтобы ее видели люди. Без этого фотограф просто как рыба без воздуха задохнется, а если она вот есть живая фотография, которую нужно увидеть и кому-то показать, и будем надеяться, что здесь посещение очень большое, то многие люди увидят это, и это особенно для молодежи это очень большой стимул. И еще один такой, ну, не негативчик, а когда были работы все собраны, я подумал, что это один нам так все это прислал. Потому что они все так похожи друг на друга, все эти работы, то ли все смотрят, кого-то одного копируют или двух или трех человек, то ли я не знал по какой причине, цвет, если один, то желательно какой-то необычный, все куда-то замутить, в какие-то кусты засунуть все должно быть переплетение каких-то веток. Я понимаю, что везде на сайтах вот это сейчас модно, но ну, старайтесь что-то выносить свое. Как-то это, чтобы было хоть чуть-чуть видно, что это ваша личность. Правда, уже после отбора, вот то, что висит, это уже как-то стало более, ну так, действительно отобрано, и здесь уже немножко стало не видны люди. Но сначала это был, конечно, так, по большому счету, большой кошмар. Но первый фон, он первый тон. Значит, если все будет получаться дальше, то эта выставка станет регулярной. Может быть, она даже станет еще немножко больше. Ну, Какие-то рамки расширятся, может, ну, там планы не будем пока говорить. Значит, то, что представлено на этой выставке, есть отдельные авторы очень сильные, ну, Марина Андреевича как-то без вопросов, потому что его работа это как бальзам на сердце. Роман Гуляй тоже, но не знал почему, тут получилась только одна работа. Хотя там было отобрано две, а не знал, почему второй нет. То ли не видел, то ли не знал, не знаю. В общем, там еще была отобрана работа. И еще много авторов тоже очень интересных, таких ну, как бы сказал, подающих надежду. посмотрим, что будет дальше. Ну и девиз такой, кто не участвует, тут не подтверждает. Пожалуйста, участвуйте и дальше будет смотреть. нами. Областного посоветства <связь> Спилкина по художнику в Украине, Турчину и Николай Павлович. Ну, я всех хочу поздравить с тем, что вы сегодня на третьей своей выставке. Некоторые были впервые, некоторые, может быть, это будет как бы продолжение. Будет вспоминать, что да, у меня была тогда -то такая маленькая экспозиция моих фотографий, дальше будет больше. Но мне хочу сказать, что правильно Валерий Николаевич сказал, что из того, что отобрали, здесь э, хорошие фотографии, они тут в нужном русле. И если вы будете работать в правильном направлении, не поддаваться никаким модным течениям, мода ну, она меняется. А классика всегда остается. А классика это то, которое запоминается. Если кто-то был на вашей выставке, посмотрел и запомнил вашу фотографию, значит ваша фотография ну, запала в сердце, она нашла своего зрителя, и она быстро помнить. Значит, у многих здесь участников, которые тем более вот, сильные фотографии время немножко есть гораздо лучше. Но надо стараться, не стесняйтесь отсылать больше фотографий. Ну, а сейчас награждаю я диплом э, Степени, ну, самый такой трудный жанр да? это портрет. Это Богдана Валяшина. Вот таких успех, успехов. Второе место. Андрей Читорий. Ну и третье место. Люб... Александра Любовицкая, да? Любовицкая, извините. Надо, ну, природа, у нас самый такой хороший жанр, но у него тоже многогранный. И первое место награждается Маринка Теренович. Второе место, я тебе Жуль Маркет. Не ожидала, потому что. Я вам еще раз пожелаю творческих успехов. Храните эти грамоты. И когда будете писать творческую географию для вступления в творческий союз, будете счет вашего времени творческого пойдет. То будет другой продолжаться. Еще раз творческих успехов всем.